Земля хранит свои секреты святым молчанием веков. И тайной мудростью одета судьба святых ее сынов, чей дух еще не знал страдания, рожден был в царственном сиянии, чьи мысли пламенно летят туда, где только лишь свобода, и часто бездна небосвода влечет в себе их грустный взгляд. Земля. С ней связано так много. Наш первый вздох и первый шаг, и наша радость встречи с Богом, и первый стон, и боль в глазах, и постоянный зов дороги, нектар любви и яд тревоги, так странно смешаны в сердцах. А смысл святых ее преданий приправлен горечью страдания, и сила слова, чье сияние горит, как в солнечных лучах. В ней был уже прошедший день, волнует душу грустная песня, и силой чувств, что часто в ней на миг замрет и вновь воскреснет. Их много, но одна из них волнует душу грустная песня. Та песня славных дней былых, когда сливались ночью горы, когда жемчужная роса просторы влагою покрыла, и ярким серебром луна зашла, и землю озарила. И кто-то там тогда стонал на той земле, земле избранной. И кто-то там тогда скрывал от всех свою больную рану. Тот стон не каждому знаком, но сердцем можно слышать днем, как слово душу боль объяло, как память ярко рисовала родной шатер. И в нем всего 12, кроме одного сынов родных пред ним стоящих. Глаза опущены, молчат, а он в руках своих дрожащих, в крови изорванный наряд, сжимает с пламенной болью, и долго, долго по раздолью летел его скорбящий крик. Тот страшный час, тот жуткий миг, огнем мучительных страданий не оставлял его сознание родного сына нежный лик. Спокойный взор и темный волос, улыбка и приятный голос не оставлял его. Всегда он вспоминал его слова, стоя бессонными ночами, глядя усталыми очами куда-то в звездной выси даль. Свою тоску, свою печаль он скрыл от всех во свете дня, от всех, но лишь не от себя. Земля, земля, свидетель горя и сторож тайных наших мук, что иногда в печальном зоре блеснет слезой случайно друг на миг один, исчезнув быстро, смахнет рука соленый след. Но ночь прошла, и вот рассвет уже спешит к лазури чистой, и чувством сладостным горят встречает солнце диск лучистый, людское сердце и земля. А там вдали уже раздались чуть слышно чьи-то голоса, то в дом отцовский возвращались его родные сыновья, стремясь закончить путь далекий. Вот поднялись на холм высокий, и там узрели, наконец, шатры, где их родной отец встречает мягко, как всегда, лишь дрогнул глаз его слегка. Счастливым ли был путь ваш, дети? И старший сын тогда ответил: отец, в обратный путь домой мы сердцем радостным стремились. Сейчас стоим перед тобой, но знай, отец, мы возвратились к тебе не все. Взгляни на нас, взгляни и вспомни, как-то раз ты простонал совсем без силы, что мы сведем во мрак могилы твою печаль и седину. Отец, прости нам ту вину. Прости, отец, за зло обмана, за то, что правды горечь скрыл, за эту боль, за эту рану, отец. Твой сын Иосиф жив. Одежда, что тогда в слезах
душой твоей была узнана, его вели тогда в цепях по древним землях Ханаана. Когда утешиться о нем не мог ты в скорби великой, он был уже тогда рабом, неволе проданный в Египте. Но много времени спустя пробил тот час земного дня. Ты помнишь года начала, когда звала и привлекала так утешительная весть, что хлеб земли Египта есть. Ты помнишь, как нас там сурово встречал начальник той земли и сделал так, чтоб все мы снова Вениамина взял пришли. Он встретил мягко нас потом, и пригласивший всех в свой дом, он был наряжен так богато, что в нем узнать родного брата мы не смогли. Но в дрожь нас сбросил, когда на нашем языке он крикнул с пламенной болью: «Я Иосиф! Жив ли отец? Скажите мне, отец!» Он плакал, как ребенок. Мы не смогли прийти в себя. Наш брат, наместник фараона, рыдал, как малое дитя. Как он смотрел на наши лица? С какой радостью живой? Взгляни, отец, вот колесницы прислал он с нами за тобой. Он ждет тебя и нас в столице. Сын смолкнул, завершил рассказ, что в сердце в силе длинных фраз ходило сладостно и больно, как нежный свет в слепую тьму. И прозвучал ответ: «Довольно, увижу сына и умру». Земля — свидетель этой встречи, когда, наплакавшись вдвоем, водил отца, обняв за плечи, любимый сын свой новый дом. От прежней скорби и разлуки у них один остался вздох. Одна лишь мысль и учим звуки: «Как ты велик, иди, Бог!» И зло из памяти стирая, вновь мир царил внутри семьи. На все лета, о чем вещая, гласит нам память наши дни. Святыня древнего сказания, земли и радость, и печаль, что иногда внутри сознания, волнуя, души манит вдаль, безмолвно говоря о том, что ждет нас необъятный дом, там, за высотой небосвода, где Бог Отец наш даст свободу. Thank you.